І на сьогодні на порогі комунального бунту, енергетичного коллапса і масових потерь українцями свого жилья, запущений механізм з усіма інституціями, з усіма так бити би передумовами для того, щоб це був не просто поодинокий якийсь процес, щоб це був масовий процес перерозподілу житла. Уже осінню від гарячих батарей багато українці будуть плакати. Я Відна людина, і я розумію, що я взимку не зможу платити. Я не хочу, щоб мені нараховували по 2 тисячі гривень за 6 опалюваних місяців, 12 тисяч гривень, щоб мені нарахували на мою квартиру. А в мене немає сьогодні законодавчої можливості і правової відключитися. Газ, який люди раніше в вдома, тепер придеться відключати дуже значна кількість домогосподарств, особливо на селі буде робити все, щоб якось відключитися від цього газу. А пользуватися освіщенням, ми будемо тільки по праздникам. 1 вересня буде зростання на 30% ціни для на електроенергію для населення. Это не последнее зростання с 1 квітня 2017 э, року Оно еще больше зросте и будет уже, извините, на уровне гривня 60 за киловатт-годин. Растущий уже второй год тарифы мера в принципе обоснована. Правительство Януковича искусственно сдерживало цену на коммуналку, создавало иллюзию благополучия и справедливости цен. Никаких оснований для повышения тарифов нет. При таком подходе НАК «Нефтегаз» был крайне убыточен и датировался из бюджета нашими же деньгами. А имущественный комплекс коммунальных предприятий изнашивался. Мы привыкли платить мало за плохие услуги. Но сегодня нам предлагают платить справедливый тариф и обещают бездефицитный нефтегаз и новый сервис коммунальных услуг. Тарифная политика построена все наперед. Все инвестиционные программы, энергоснабжающие компании НЕКУКРЭНЕРГО, НЕКЭНЕРГОАТОМ, УКРГИДРОЭНЕРГО, программы достаточно большие, вот, они э, формируются именно таким образом. И мы уже второй год платим все больше и больше. Хотя не видим ни улучшения сервиса, ни денег в бюджетах коммунальщиков. Как так? спильно политично, можно сказать, это еще... Неправильно, непрофесійно, поспішно і дуже радикально Зроблені спроби ось цих євро, так би мовити, ліберально ринкових стосунків, вони будуть мати ефект абсолютно зворотній. При цьому, похоже, що деякі чиновники, почувствовав приток денег, дозволяють собі закупати дорогий імпортний уголь, почему то відказувалися від от дешевого українського. Коли приходить отопітельний сезон, кабінет міністрів, от нема запасу вугілля тому інше. Разом з тим, ви знаєте, всі ми всі знаємо про те, що закупляється вугілля за кордоном. Це в Росії, все в Южній Африці. А свої шахтарі це Волині Шахтарі, де державні шахти не одержать зарплати 4 місяці. Вугілля лежить, горить на складах, але чомусь кабінет міністрів не думає. Так, да, вам не послышалось. Міністерство енергетики закупають уголь за рубежом, при этом відказується брати уголь у своїх же шахтерах. По-перше, в селі до вугілля 62 тисячі тонн вугілля лежить на складах, не відвантажується. Незрозуміло. Чому? Не подають вагон. Це треба спитати міністра. Но спросить министра очень сложно. Он занят переговорами с боевиками о покупке их угля. Да, в декабрь месяц было нагружено на Украину в районе 5000. При этом украинские шахты планируют вообще закрыть. Он имеет намер залишити 7 шахт. Это называется по їхньому социальный диалог. А мы говорим, что это злочин. Ми повторюємо, міністр вчиняє злочин. І ми маємо додаткове підтвердження, коли він зустрічається з лідерами-батажками бандитського формування ДНР про постачання вугілля сюди, на нашу територію, під контроль українській владі. І цей міністр формує політику палива енергетики. На носу третья зима в условиях войны с Россией на Донбассе. А в Украине опять внезапно нет угля для ТЭЦ и нет денег на его закупку. Но дальше возникает вопрос, или с этим будет кто-то разбираться. Если не будет, в моем понимании, будет такой тотальный коллапс неплатежей, и мы опять придем куда-то в 90-е годы. Хотя тарифы на тепло, воду и свет совсем не такие, как в 90-е. И уже этой осенью цены на коммуналку превысят все мыслимые и немыслимые пределы. А началось все два роки тому назад, коли нам говорили, що затягнути пояса. Тарифи на електроенергію нужно піднімати. Тепер давайте задаємо, чому ми маємо підвищувати тарифи. Дуже довгий час влада загравала з населенням, дуже довгий час не підвищувала тарифи, щоб зберегти в себе владу. Профильный министр Дымчишин нахваливал свой законопроект, мол, благодаря которому потребители смогут выбирать продавца электричества, а не зависеть от монополиста. Это, по крайней мере, даст возможность споживачам право выбора, соответственно, якости, цены и так далее. Окей, сказали украинцы, ради такого мы можем и потерпеть. Но что ж в итоге? Проект закона о рынке электроэнергии Кабмин вообще отозвал. А чиновники, позабыв об обещанном, просто стали называть высокие цены за киловатты рыночным обоснованием. Естественно, при установлении тарифов учитываются все обоснованные расходы, они анализируются, и вся структура тарифов, которая должна быть у нас, есть наличие. Но фокус в том, что рынка-то и нет, я всегда задаю один вопрос. А как могут быть рыночные тарифы в отсутствии рынка? И вот совсем недавно глава НКР Дмитрий Вов придумал новую историю. Высокие тарифы нужны для модернизации изношенных украинских электросетей. У нас есть стратегический выбор. А мы слушаем популистов, которые говорят, что платить не нужно. Они нам вайт показать, что будет вот так. Або вот другой вариант. Мы платимо и все это ремонтуємо и живем в нормальной стране. А ради такого можно было бы еще раз сказать, окей, затянем пояса еще туже. Но цены на электричество растут вот уже два года. А где же тогда дополнительные деньги, собранные на повышение? Я не могу объяснить, почему мы с 1 апреля увеличили тарифы для населения. И как бы денег появилось 6 миллиардов гривен, да, дополнительных. Почему тепловая электростанция не имеет средств на покупку угля? Нету. Да-да, сами энергетики жалуются. Денег на закупку угля в полных объемах нет. С 1 июня остановлены полностью отгрузки зоны АТО. Если говорить про наши три станции, которые работают на антрацитах, до конца этого месяца у нас воды будут. Если говорить про две государственные станции, они будут нулевые еще через 30 дней. Стоп, стоп, стоп! А как же вот это скандальное признание молодого чиновника Дмитрия Вовка? Чтобы больше не заниматься этим героизмом, мы решили дать им бюджет, который точно позволит не ставить вопрос об обеспечении углем. Вы хотите сказать, что в цене 1500 гривен за тонну заложены некие дополнительные чаевые, гарантирующие отсутствие проблем с углем? За все платить кінцевий споживач. Незважаючи на то, тарифи піднімають відразу для кінцевого споживача для населення чи тарифи піднімають для бізнесу. Тому що, наприклад, якщо навіть тарифи піднімають для бізнесу, то в підсумку це все відображується в ціні молока, в ціні хліба, в тарифах водоканалів. Кажеться, пояса затягувати далі, уже нікуди. Можуть бути катастрофа. Місія комуналка заплати або і Так що ж робити українцям зимой? как сэкономить на коммуналке и как сделать так, чтобы платить справедливый тариф за соответствующие услуги. Все эти вопросы должны решать чиновники Министерства энергетики во главе с профессиональным министром. Министерство энергетики, оно же не просто Министерство державных шахт. Оно має задавать всю политику в энергетическом секторе. А если не компетентные министры, как Демчишин и Насалик, Один з місяця спустився як Демчишин салик з бізнесу і теж людина далека від енергетики. Знайомтесь, це назначений три місяці тому міністр енергетики Ігор Насалік, Большой професіонал в області енергетики, звісний бодібілдер, екс-депутат від БПП. Пане знаю кожну свердловину, яка є в Україні, на якому штуцері вона стоїть. Этого міністра тепер кожен день вспоминают не тихим словом в кожній українській сім'ї. Так це міністр енергетики, який перший день, коли він ним став, обіцяв робочу групу по тарифах. А через два дні ці тарифи були підняті. І хотя за прошлий він офіційно задекларував всього 81 одну тисячу гривень, Ігор Насалік не скриває своей лакшери жизни В 2002 році і третьому я задекларував по 10 мільйонів доларів. В гараже у него целый автопарк на 8 дорогих авто. Бентли, Мерседесы, Тойота Лан Крузер. А еще катер и два спортивных мотоцикла. У меня было не только Бентли, у меня были Феррари, у меня был Астон Мартин. Угу. Министр Насалик живет в элитной конче Заспе, в доме с выходом к воде и квартирой на Крещатике. Это очень плохо. Слабость министра – часы люкс-класса, которых у него почти 80 штук. Пока на родине Насалика, на Франковщине, в родном Калуше, вовсю призывают на войну и крутят рекламу на местном телевидении о защите Родины, сам Насалик, не стесняясь, ездит во вражеский ЛДНР. В языке, в раз, раз. Под предлогом освобождения пленных и спасения детей, он приехал устанавливать связи с боевиками я должность, я министр доходов и сборов Донецкой народной республики. Зовут меня Александр Юрьевич Тимофеев. Именно этот тот самый Тимофеев в свое время национализировал горнодобывающее предприятие шахта имени Засядько, обанкротил Макеев уголь, а еще участвовал в рейдерском захвате ООО «Мультиторг», Именно он нелегально вывозил в Россию уголь и организовал контрабандные поставки топлива на Донбасс. Мой военный позывной, Теперь вот так мило за чашкой кофе в одном из донецких кафе Насалик договаривается с Тимофеевым о своем. Есть какие-то проблемы в том, чтобы доставлять обувь из городской территории. И не добивается он. На сегодняшний день нет никаких препятствий поставлять полную территорию. И лишь добавляет одно условие. Единственное условие. Утром деньги, вечером институтов. Вдох, нам ничего не дает. И когда в стране воюют, они мило беседуют и даже шутят выгодно войска держать здесь, как в том фильме а, Василий Иванович мне помните, да, что надо сделать? Говорит, говорит, войска говорит, отправить подальше. Куда? Да, куда? Да, да, да. Да, да, да. Вот сейчас Украина делает то же самое. О дотациях Донбасса они тоже говорят с юморком. Вся система дотаций это просто разворот. И ничего не поменяется. Она была сделана при Карачуке, успешно была переведена в Кучму. Насалик синхронно повторяет фамилии и постоянно кивает Тимофееву. Потом Бьюченко, а потом Януковича. Никто ничего не знает. Видео вот этой встречи Насалика и Тимофеева мы выдали в эфир в программе «Украинские сенсации». А после оно облетело весь интернет. В эфире одного из телеканалов министра Насалика пригласили посмотреть это видео и прокомментировать, так ли все это было. На эфире на Салику уже совсем не смешно. Он начинает оправдываться, мол, тогда ездил в ДНР, будучи депутатом, а не министром. И был там совсем с другой и даже благородной целью. Одну из лютневых вечерів мне позвонила мама такого Станислава Стобана, нашего киборга, который проживает в городе Игорь Степанович, сделай что-то, мой сын попал в полон. Насалік розказує, будто його попросили знайти одного із плених. Тоді він зв'язувався з волонтерами, які нічого не могли зробити, тому вирішив їхати в ДНР сам. Поїхали як журналісти, щоб вивчати соціально-економічну ситуацію в ДНР. І саме журналісти Калужського телебачення. Нам далося проїхати, нам далося поселитися в гостиницю, де перебували засоби масової інформації і європейських країн, і російські. На этом видео Насалик почему-то называет корреспондентом не себя, а девушку, которая их снимает. Да, корреспондент это. Девушка корреспондент и девушка оператор два в одном. Она усердно пытается сделать это интервью в лучшем виде. Инчина, просто. Да, да, да. Ближе. Надо ближе. Просто. Вот так. Один момент, я извиняюсь. Как не будет. Да. Вот так будет. Что, по нет, нет. Продолжаем. Все хорошо. В эфире Насалик уверяет, что с Тимофеевым он общался после одного из брифингов ДНР. И подошел как журналист. И даже не знал, кто он такой. Я попросив, щоб представитись хто і основна задача у нас була, щоб нас все-таки допустили. Ми попросили, щоб нам дали дозвіл зняти полонених. Да і за Уголь, по його словам, вони взагалі не договарювалися. Не могла б мова бути за вугілля, оскільки я був депутатом, я не займався вугіллям. Тому про вугілля взагалі не могла йти мова. Чтобы подытожить, Насарик настаивает, что его министерство вообще не занимается никакими закупками угля из вражеских ЛДНР. Міністерство не займається закупівлею вугля з зони АТО, тому що більшість ТЕС не є вже державними, вони є приватними. Є проблеми в тому, щоб поставляти угонь із Донецької кого на території України, він не добивається. У нас немає ні таких приказів поставляти погон на територію України. Все бы ничего. Вот только после встречи с боевиком Тимофеевым Насалик поехал на экскурсию по Донецку и даже успел возложить цветы и помолиться. А это Насалик общается с местными. И вот как его представляют людям. Это дороги, где надо хочет там. Очередь, можете сказать все, что вы. Думаете. Именно депутат. Нам не послышалось, а никакой не журналист. И к тому же, если Насалик действительно ездил в ДНР под видом журналиста, то он должен был быть аккредитован там. Перед нами список аккредитованных в ДНР журналистов со всего мира. Эти данные опубликовал сайт «Миротворец», но фамилии Насалик в этих списках тоже не оказалось. Это очень плохо. Премьер-министр Гроссман уже обратился в СБУ с просьбой проверить информацию о пребывании на в ДНР, когда тот встречался и мило беседовал с боевиками. Мы же, в свою очередь, тоже будем следить за ходом расследования. Спасибо. Хорошо, спасибо. спасибо. За Вместо того, чтобы прикрывать свои промахи якобы требованиями МВФ. Чиновники повинні зайнятися делом і остановить грядущий комунальний колапс. Це все дурня, повна. Це спекуляції наших невігласів, які просто хочуть прикрити свої всі промахи, свої всі помилки величезні, непрофесіоналізм. Вони хочуть прикрити міжнародним валютним фондом. І під це засовується все. От що би не зробили дурню, якусь це обов'язково або війна, або міжнародний валютний фонд. Це спекуляції. Міжнародний фонд валютний вимагав одного. Зробити беззбитковим бюджет НАК Нафтогазу і інших монополій наших теплокомоненгоенергетичних компаній це треба було робити багатьма способами. В першу чергу, за рахунок радикального зменшення крадіжи, 100 стовідсоткового обліку, оптимізації управління, оптимізації технологічних процесів і радикального зменшення технологічних втрат, і безумовно може якогось часткового підвищення цін і тарифів. Грамотная политика Министерства энергетики, закон о рынке электроэнергии и внедрение системы энергосбережения, модернизация ТЭЦ и ТЭС. Вот простой рецепт стабилизации ситуации. Но для этого у руля сложного министерства должны стоять профессионалы, а не спортсмены.